Здравствуйте, меня зовут Вячеслав Зиновьев. Мы находимся на объекте поселок Ульяновка. Сегодня 26 июля 2020 года. И мы подошли к завершению кирпичной камина-печи. Установили задвижку каминного типа, то есть дым будет у нас идти напрямую в дымовую трубу, если мы ее откроем. И закрывали, дым пошел уже по газоходу. Установили чугунную духовку. Топочную дверцу, значит, будем устанавливать уже после того, когда снимем леса. Значит, леса нужны для того, чтобы завершить уже окончательную работу камина печи кирпичной. То есть будем сейчас вскрывать отверстия в трубе. То есть труба у нас имеется коренная. Она уже строилась во время строения дома. Дом из газобетона. А наша кирпичная дымовая труба из кирпичного полнотелого печного кирпича. И нам нужно сейчас будет подсоединиться к существующему дымоходу, который имеется в правом дальнем углу. Привезли мы отбойник, которым будем уже вскрывать отверстие и подсоединяться уже кирпичной кладкой к трубе. Предварительно установим задвижку. Значит, мы уже вытесали для задвижки паз. Делается это болгаркой и подрабатывается уже обычным зубилом. Значит, чтобы она была за подлицо и чуть ниже уровня кирпичной кладки. Значит, туда кладется изоляция. И затем уже обычными прямыми кирпичами перекрывается задвижка, которая сейчас будет уже ставиться предварительно, выбрав отверстие в кирпичном дымоходе. Спасибо.